Она встретила его в тот день, когда собиралась навсегда разочароваться в любви. Дождь лил так, будто город пытался смыть все чужие ошибки, а она стояла под навесом старого кафе, сжимая в руках письмо о расставании. В этот момент он подошел промокший, немного растерянный, но с улыбкой, которая оказалась слишком искренней для этого мира. «Можно я постою рядом?» — спросил он, будто боялся разрушить тишину. Она кивнула, даже не посмотрев, но через несколько минут он протянул ей горячий кофе. Просто так, без причины. И именно тогда, впервые за долгое время, ее сердце дрогнуло. Они начали встречаться случайно, а потом намеренно. Прогулки под тем же дождем стали привычкой, разговоры необходимостью, а молчание рядом друг с другом уютом. Он знал, как заставить ее смеяться, даже когда она не хотела жить. Она же видела в нем то, что он сам скрывал от мира, страх быть недостаточным. Но однажды он исчез, без объяснений, без звонков, только короткое сообщение: «Прости, так будет лучше». Мир снова стал холодным, но на этот раз было больнее, потому что она уже поверила. Прошел год, она научилась жить заново без него, но не без воспоминаний. И в один вечер, когда она снова оказалась у того самого кафе, он стоял там, такой же, но уже другой. В его глазах была боль и надежда. «Я ушел, потому что был болен», — тихо сказал он. «Я не хотел, чтобы ты видела меня слабым, но понял, что без тебя я уже не живу». Слезы потекли сами. Она молчала, а потом сделала шаг вперед и обняла его. Потому что настоящая любовь — это не когда все идеально. Это когда вы возвращаетесь друг к другу, несмотря ни на что.